Есть варианты, что с ним дальше делать да? Можно, ну, Обычно Есть. там вешают на деревьях и оставляют да? Когда человек хочет получить успех в денежный, в да, ну, материальный какой-то Берется после того, как мы заклычем их и поставим на дерево да, Как бы мы их отпускаем да? Потом вы можете оторвать ему головку И на ближай... в ближайшем здании, какое встретится вам по дороге, забросить на крышу эту головку от жаворонка. А жаворонок можно съесть. То есть, то есть да. вот такая ситуация. Кто хочет получить ну, подтверждение того, что его близкие и родственники живы и здоровы, да, кто болеет, кому нужно здоровье, жизнь и процветание, те могут оторвать головку этого жаворонка после того, как мы, как мы их заклычем, и бросить в проточную воду. Это может быть Днепр, это может быть любая ручей. Еще есть вариант, когда вы взагали, хочет на удачу, на радость, на счастье, взагалі з'їсти або О! комусь подарувати. choke me shut and give my life choke me zaba she was